Привет, YouTube, смотрю видос, что-то стучит в вашу дверь про так называемого популярного сейчас верите. Сразу скажу то, что мода не существует, то, что существует, это лишь дешевая пародия, которая максимум 10% от этого видоса реализовала. Вот, но вроде какой-то хайповенький, интересный, может кто-то сделает. Может, если среди вас есть мододелы, сделайте какой-нибудь пиздатый. Верите? О мой Ну да, видно, это же не может быть реально в Майнкрафте, конечно. бог! О мой бог! А вы, я так понял, знаете про верите, да? Вы мне писали в чате, верите, верите. Да, быстро он хайпанул, лол. Нет, ну сейчас увидите. Ну ёбище, блять, тупое. Ебать. Используйте, пожалуйста, наушники. Ладно, я здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки. О! Что это, черт возьми? Что это за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж, Не, ну, кстати, сейчас реально, мне кажется, в Майнкрафт не яичного игрока сделать. Даже не игрока, а, ну, кружочек вот этот. ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Париж. Вообще, бля, почему это верите называется, а не колобок? Опять американцы все перепридумали. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Верите? Верите? Не верим. Что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно, Это просто круто было так никогда не делать в детстве, ты чё? хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Засунь его в крафтовый столик. Сделай кирку с наконечником верите. Может, потому что здесь есть Верите, и все? Стоп, у него может спросить, где алмазы. Мы просто попробуем, не знаю. Мы просто... Надо ему написать, надо спрашивать у него, ты грубый, ты добрый. О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом. А где и Верите? Смотрительную площадку. Хай, я. Ух, ебать, Ладно, спидран. 20 угля. Этого должно хватить. Ого, здесь так темно. Кто выключил свет? Бро, Че, реально в Майнкрафте настолько темно? этот факел освещает Бля, я очень жду уже в Майнкрафт хоррор поиграть. Давно не играл, сука, let's go. всего 2 блока. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? Какой звук? Какой звук издает мама? Твоя верите. Ладно, это скучно. Что я вообще... О, блядь.
Вот так он может? делаю. Так, стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 70 блока на северо-восток. Ой, я это уже сказал. Ох, Ну, понятно, тип с X-Ray хуярит. ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Ну, по-любому он что-то потребует за это. Он сейчас накопает алмазы, и тип скажет: слушай, ты не думал, что это бесплатно, я тебе помогаю? Я так, по Ты должен отдать мне половину своего сердца, блядь. секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. А! Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. Ну, дом залупа, очевидно, я бы лучше сделал. Ладно, я закончил свой дом. Конечно, он выглядит... Кто в 2026 году делает вот такие вот, бля, клумбы? Ты чё, придурок, что ли, вообще вопрос? отвратительно, но... Что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Он не мог этого знать. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Ты бы опять гроб построила, не дом. Иди нахуй. Обернись. Привет, Диппинс. Я сегодня была в горах, чуть не подохла на спуске, когда поднималась, но уже дома. Молодец. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. В смысле, он тебе советы дает уже не по Майнкрафту? Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай Я вчера ел пиццу. о чем угодно. Я все знаю. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Пососить? Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Кто покупает, блядь, что-то у жителей деревни и вообще копит изумруды? Ты тупой, что ли? Как ты проходишь Майнкрафт, чувак? Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Я не вижу. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Яблоки. Яблоки на медленную регенерацию или что это? Да, ну ладно, деревни, где нет жителей, тоже никого не испугаешь, братан. Это самое базовое клише модов. Где жители? Бред. Почему никого нет? Погоди. Это Погоди. та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Черт возьми, что?
Не может быть, бро, да? Тут никого. Да. Бля. Погодите, я хочу спросить у Верите. Что? Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Мне очень страшно, на самом деле. Как будто был рейд жителей? Нет, Ну, Нет. что? кто-то был очень голоден. Что? Типа кто-то их съел? Извини, не то. Не может быть. Нет пути, ребята, охуеть. Мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Ты ебать ему трон построил, братан? Не, ну если ты в этот трон даже морковку кинешь, она подумает, что она королева мира, блядь. Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты это не твоя Ладно, слушай, внутри у него низкий ключ неплохо да, выглядит, если не этот унитаз, для верите? сильная сторона. Ух! Я на вершине горы. У. Она, походу, плоская. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Кто тоже смотрится в высерфане ебаный Майнкрафт плюс. Отлично, я закончил смотровую площадку. И она выглядит довольно офигенно. Вообще она выглядит жутковато. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Смотри, а почему верите расстроенный, ребят, кстати, слышь? Гляньте. Он расстроился. Подожди, что? Что с ним? Теперь он жуткий. Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите? Мне Ну все, нахуй, я бы удалил мир. вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Верите, перни. Включи мне какую-нибудь песню. Хороший выбор. А чё он такой страшный стал? Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус. В лесу кто-то дрочит яростно. Слышишь? Вот это страшно. Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Что-то случится через 3 дня. Мгм. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. О, я могу это остановить? Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Ты даже не знаешь, что произойдет, блядь.
Вот почему ты, сука, тупой, блядь, почему ты хлеб на 3 разных слота поставил? Сука, ну что тут намеренно людей раздражаешь? Намеренно ты людей раздражаешь. Зачем? Почему у тебя кирка здесь, а не над киркой, где она должна быть? Прямо бесит, просто бесит, невыносимо. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Я Охуенно. думаю, что мне нужна Ты пока все эти люки откроешь, тебя уже выебут во все в дыры в Майнкрафте. железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Защита ёбнутая. Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Все, убей его. Попробуй его убить. Почему ты до сих пор его не убил? Кинь его в лаву, блядь. Он же стрёмный. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? Ты это сделал? Если честно, мне очень страшно сейчас. Привет. Ладно, верите. Я не знаю, что происходит, но ты в порядке? Что это за фигня? Останови это! Блять, останови это, верите? О, боже, что это такое было? Ночь. Какого хрена? Вот если б чел не разговаривал, как умалишенный, блядь. Что это было? Какого хрена? То это вообще еще можно было бы посмотреть, в принципе. Для людей, которые старше 10 лет. А так, блядь, ну, я смотрю просто... Еще чуть-чуть и в лайк спустимся с вами. Но ночь так не звучит. Ты странный. Я не знаю, Да, это мой голос. что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним об этом. Отлично, я закончу Ренамид только что начал рейдить канал. Всем привет, ребята, всем привет. эту стену, но она не для Спасибо большое за рейд, вы рейдеры, вы рейд, здорово, всем большой привет. защиты, а для поиска Я смотрю хоррор, херню про Майнкрафт, потом иду играть в хоррор Майнкрафт. пути. Я могу направить в этом направлении, а затем Сразу говорю, я ненавижу аниме, и Дуньхуа, и Маньхуа, и... Я все ненавижу вообще просто. Я отвратительный человек, омерзительный. использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда, и он будет тут, если понадобится. Ты уебок, ты... Чел скачал мод на фонарик, а Optifine не поставил. Нет, вообще низкий ключ, мод на фонарик в Майнкрафте это такая тема. Верите? Деревни пустые. Опять тип на троне сидит. Диппинс, как подписаться бесплатно? Ты уже подписан. То голодное существо. Это ты? Мэри на мидике? Ты то существо, которое приближается? Верите? Нет. Это ты. Если честно, мне очень страшно сейчас. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу.
Чел просто терпила уровень 200, нахуй. У него играет музыку, он идет плакать, спать в первый этаж. Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Бля, сейчас мне очень страшно сейчас. С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Блядь, мне честно сейчас сердце долбится очень сильно. Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. О, у меня нет камня. Ладно, придется развести костер. Что? Зачем? Зачем? Но Блять, сука, у тебя 6 свинины, у тебя 2 еще мяса, курица, 16 картошек, еще 6 свинины, и почему-то они в 2 слота в разных положены. И тебе еще надо жарить. Ты че, сука, псих, блять? Ты псих или что с тобой? ночь наступает слишком быстро. И тем более это скоро произойдет. Тем более. Но ТЗ нужно озвучивать, надрачивая себе писин до полу. Если ты не будешь этого делать, озвучку не примем. Это все жестко очень. О май гад. я должен быть в порядке. Я запер Верите, и я на страже. На страже Буженины. Окей, у меня Окей. Окей. Блять, пиздец. есть еда, броня, блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Ладно, пойду спать. О, Бля, не, может я дальше себя веду, когда играем в страшный. Чтоб жути навести. чего? Нет, Верите рядом, ты не можешь уснуть. нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Нет. Прошу, пожалуйста. О, нет. Не надо. Ладно, пожалуйста, я в пожалуйста. порядке. Я в порядке. Пожалуйста, не бери фонарик. У Пожалуйста, меня не бери есть фонарик меч, и у не меня иди есть туда. факел, Нет, у нет, нет, меня бро. Стой, полный стой, комплект стой. брони. Стой, не Всё надо, окей. не делай этого. Черт возьми, ребята, он это делает, говно, он козел. Этот козел делает это дерьмо, ребята. О нет, жесть. Просто что он делает, ребят? Можете это посмотреть? Вы поняли? Это Верите? музыка Верите? Да. Верите? Ебать, вымухал. Верите, это был Фимос бог. все это время. Нет, верите, верите! Боже, уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? В жопу ща уебут тебя. Через окно. Ладно, я думаю, он ушел. Я думаю, он ушел.
Посмотри назад. Но Посмотри я не назад. глупый, чтобы Посмотри идти и назад. проверять дверь. Я останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. Посмотри назад. То, Посмотри что назад. музыка закончилась, это не значит то, Посмотри что назад. она Посмотри ушла. назад. Посмотри Я назад. не Посмотри настолько глупый.